Это канал Доктор Мамонтов, канал о здоровье костей и суставов, канал об образе жизни. Несколько месяцев тому назад я публиковал видео, которое называется «Одно простое упражнение от изжоги и диафрагмальной грыжи». И в ответ на это упражнение в течение многих месяцев, практически ежедневно, я получаю очень хорошие отзывы об эффективности этих упражнений для людей, которые страдают диафрагмальной грыжей, для людей, у которых изжоги, отрыжки, и для людей, которые страдают гастроэзофагиальной рефлюксной болезнью. Иначе она называется ГЭРБ. Я очень рад этому факту. И такое большое количество положительных отзывов говорит о том, что действительно эти упражнения очень эффективны. Часть пациентов страдали диафрагмальными грыжами и гастроэзофагиальной рефлюксной болезнью в течение многих лет, от 2 до 10 лет. И вот эти простые упражнения, которые они выполняли в течение 2, 3, 4 недель, избавили их от этих заболеваний. Я прочту лишь несколько комментариев. Ник такой, фамилия, имя. Видео не просто понравилось, а спасло от 2-летнего непрерывного кашля, причину которого не определили ни фтизиатры, ни пульмонологи, ни эндокринологи, ни неврологи, ни гастроэнтерологи. Уже второй месяц выполняю ваши рекомендации, и вновь хочется жить. Самое интересное, что ФГС выявила грыжу диафрагмы, пишет этот же человек, и ГЭРБ. Но гастроэнтеролог просто назначил большое количество химических препаратов и этим ограничился. 3-месячное интенсивное лечение никаких результатов не дало. Что изменилось, я пишу ей в ответ на этот комментарий. Она пишет: изменилось абсолютно все. Представьте, что кашель в течение 2,5 лет не давал жить ни днем, ни ночью. Неудобно в общественном транспорте, невозможно на работе полноценно вести прием граждан. Не можешь спать ночью, при этом ты не знаешь причину этого состояния. Я была просто вымотана. Ни один узкий специалист не определил четко причину этого изматывающего кашля. Занималась в течение месяца. Ура! Вернулся полноценный сон и днем никакого кашля. Живу нормальной человеческой жизнью. Надеюсь, что мое хождение по мукам позади. Буду вам очень благодарна всегда. Всем своим знакомым рекомендую и отправляю ссылку на ваше видео. Будьте здоровы, доктор. Следующий комментарий. Дарья Любезнова пишет. Уважаемый доктор, спасибо вам огромное за такие эффективные упражнения. Делаю 2 недели, диагноз диафрагмальная грыжа 1-2 степени и рефлюкс-эзофагит. Наконец-то стало реже беспокоить першение в горле. Следующий автор. Юлия Полежаева пишет. Стала делать ваши упражнения, очень помогают. У меня ГПОТ, то есть грыжа пищеводного отверстия диафрагмы. Зоя Бадьянова пишет. Спасибо огромное. У меня и отрыжка, и изжога. Очень вам благодарна. Галина Ерофеева пишет. Доктор, большое спасибо. Делаю ваши упражнения каждый день. Очень-очень помогает. У меня недавно обнаружили рефлюкс, эзофагит. Мария Печникова пишет. Большое спасибо, доктор. Мне помогли упражнения. Изжога сразу же прошла. Светлана Савельева пишет. Люди реально помогают. Спасибо, дорогой доктор. Дай Бог здоровья. Мне об этом никто никогда не говорил, что существует упражнение. Я мучилась 10 лет. Спасибо. Анна пишет. Работает, очень хорошо работает. Друг многие годы мучается от изжоги. Сразу после еды начинается тошнота, даже после того, как попьет воду. Куча анализов и обследований, ничего критичного не выявили. Месяц назад начал делать упражнения по этому видео, сказал, что результаты есть. Изжога появляется намного реже. Бок болеть также практически перестал, раньше болел постоянно. Качество жизни и настроение заметно улучшились. Каждый день теперь начинает с 2 стаканов воды и упражнений. Спасибо.
Алена Сухотина пишет. Благодарю вас, доктор. Мне помогли упражнения. Симптомы исчезли. Людмила пишет. Мне очень помогли упражнения от диафрагмальной грыжи. Вернее, только одно последнее упражнение, когда вы держите руки вверх и дышите. Остальные не пошли. Я начала жить. Обострений значительно меньше. Огромное вам спасибо, крепкого здоровья и долголетия. Вот небольшой перечень вот этих очень хороших отзывов, которые говорят об эффективности упражнения для людей, которые страдают диафрагмальными грыжами, гастроэзофагиальной рефлюксной болезнью. Посмотрите это видео еще раз. Если у вас отрыжка, изжога, если у вас першение в горле, если у вас боли в области желудка, в области грудной клетки после еды, если вам поставлен диагноз грыжа пищеводного отверстия диафрагмы, вот это упражнение, оно показано. Ссылка на это видео дана в описании к этому видео. Подписывайтесь на наш канал, поделитесь этим видео со своими родными, друзьями, близкими, родственниками. Ставьте лайки. Всего вам доброго, до свидания и будьте здоровы!